Залужный признает свою ошибку и говорит горькую правду. Россия продолжает терять ПВО, а конгрессменов-республиканцев в США продолжает штормить. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире «Нехта». Самые важные и интересные новости. Китай председательствует в Совете Безопасности ООН. Поменяются ли приоритеты организации? Палестино-израильский конфликт станет основной повесткой дня СБО. Израиль продолжает операцию, хоть и несет значительные для Цахал потери. К сожалению, с нашей стороны тоже придется платить цену, как и в любой битве. Турция может признать Крым российским, или на какой политический демарш пошли в Стамбуле? Воспринимаем эту ситуацию с чрезвычайной серьезностью. Спасибо, что смотрите, спасибо, что доверяете нам. Укрепить это доверие можно, подписавшись на наши каналы, поставив лайк этому видео или даже прокомментировав его. Ну а мы пока начнем с новостями. Российские войска потеряли как минимум 4 установки зенитно-ракетного комплекса дальнего действия, говорит об этом британская разведка. Там отмечают, что россияне отдают приоритет именно таким установкам. Теперь, видимо, система российской обороны перестраивается на защиту от истребителей F-16, которых, правда, в Украине еще нет. Недавние потери подчеркивают, что российская объединенная система ПВО продолжает борьбу с современным высокоточным ударным оружием и весьма вероятно увеличит и без того значительную нагрузку на оставшиеся системы и операторов. Но вместе с тем велика вероятность того, что во время замены или усиления систем ПВО, скажем, в Крыму, Россия ослабит другие участки фронта. Но сможет ли этим воспользоваться Украина? Главный вопрос, ведь для этого нужно вооружение принципиально лучше, чем у врага. Пока мы не имеем как раз большого перевеса в технике, вооружении, боеприпасах над противником, но мы уже имеем перевес за счет технологий. И старые вооружение, оно неплохое, базовое, но именно оно, еще раз подчеркиваю, проигрывает именно в новых технологических решениях, системах наведения, системах именно и дальности стрельбы, распознавания противника объектов. Ну, например, условно, как мы провели идентификацию объекта, нажал кнопку и забыл. То есть именно сама система управления, распознавания, она проводит все манипуляции и наносит точечный удар, а не площадный удар, например, на протяжении 100-200 метров разлетаются осколки. Точно ударяют, например, в окоп, например, блиндаж, танк и тому подобное. Вот такая сейчас модель работает. Эти гибриды пошли уже сейчас в новой стратегии нашего ВПК. Было глупо надеяться на истощение России, говорит главнокомандующий ВСУ в интервью изданию The Economist. Валерий Залужный говорит, что ситуация зашла в тупик, когда обе стороны имеют одинаковые возможности, и ни одна из сторон не может продвигаться вперед, потому что одинаково технологически оснащена. За 5 месяцев наступления, говорит генерал, Украина продвинулась на 17 километров, а Россия брала Бахмут размером 6 на 6 километров, это трактовка Залужного, 9 месяцев. Но расчеты на истощение России себя таки не оправдали. Это была моя ошибка. Россия потеряла по меньшей мере 150 тысяч погибших. В любой другой стране такие потери остановили бы войну. Если вы посмотрите на учебники НАТО и на математические расчеты, которые мы делали, то 4 месяцев должно было хватить, чтобы дойти до Крыма, воевать в Крыму, вернуться из Крыма и снова пойти туда и обратно. В Украине просят Турцию объяснить визит делегации оккупированной Ялты на заседание Международной организации объединенных городов и местных властей, которое проходило в Турции. Дело в том, что представители крымской оккупированной Ялты не только приехали в Турцию официально, но еще и заключили соглашение о побратимстве с одним из районов Стамбула. На это отреагировали в Украинском министерстве иностранных дел. Воспринимаем эту ситуацию с чрезвычайной серьезностью. МИД Украины уже запросил официальное объяснение турецкой стороны относительно статуса визита представителей российской оккупационной администрации. Ожидаем, что власти Турции, которая поддерживает территориальную целостность Украины, должным образом отреагируют на российскую провокацию и не будут допускать ее повторения в будущем. Вместе с украинским МИДом ждем реакции турецкой стороны и очень надеемся, что это какое-то недоразумение.
Республиканцев в американском конгрессе штормит, или в прессу попадает слишком разная информация. Reuters публикует информацию о том, что группа высокопоставленных республиканцев написала президенту США письмо о том, что Украине нужно выделить ракеты «Атакамс» с большой дальности. Под письмом подписались главы комитетов, конгрессмены и сенаторы. Потребность Украины в возможности нанесения глубокого удара остается актуальной, особенно для дальнего поражения целей по всему Крыму. Они отправили письмо в то время, когда Палата представителей с республиканским большинством приближалась к голосованию по отдельному законопроекту о помощи Израилю, пишет Reuters, игнорируя просьбу президента-демократа Джо Байдена о широком законопроекте о финансировании национальной безопасности на сумму почти $106 миллиардов с финансированием для Израиля, Украины и Тайваня вместе. Искусственный интеллект может создать биологическое оружие, которое поставит под угрозу жизни людей. В Британии стартовала международная конференция, которая посвящена рискам использования искусственного интеллекта. Искусственный интеллект способен принести не только пользу, но и огромный вред. От кибератак с использованием ИИ, масштабы которых превосходят все, что мы видели ранее, до биооружия, созданного ИИ, которое может поставить под угрозу жизни миллионов людей. Эти угрозы часто называют экзистенциальными угрозами ИИ, поскольку они могут поставить под угрозу само существование человечества. К слову, в Соединенных Штатах существует закон, который обязывает разработчиков искусственного интеллекта делиться результатами тестирования по безопасности с американскими властями. То есть проблема действительно серьезна. Подготовка ко встрече американского и китайского лидеров в Сан-Франциско проходит в усиленном режиме, потому что путь к консенсусу непрост, говорят в Китае. Китай и США договорились о совместной работе в направлении встречи глав двух государств в Сан-Франциско. Между тем, как и говорил директор Ван И во время своего визита в США, путь к консенсусу в Сан-Франциско не является гладким и не может быть отставлен на автопилоте. Стороны должны серьезно вернуться к тому, что было согласовано на саммите на Бали. Действительно реализовать консенсус глав двух государств, устранить помехи, преодолеть препятствия, укрепить консенсус и накопить результаты. Ко всей истории отношений США и Китая следует добавить, что в палестинско-израильском конфликте они стоят фактически по разные стороны линии фронта. Но еще немаловажным фактором является вступление на пост председателя Совета безопасности ООН китайского представителя. Палестино-израильский конфликт станет основной повесткой дня СБ ООН. Наша единственная цель – достичь мира в регионе, обеспечивая совместную деятельность. Наряду с этим на повестке дня будут стоять вопросы, связанные с Ливией и Афганистаном. Совет также обязательно будет следить за ситуацией в Украине. К слову, в Израиле тоже пока решили не спешить с развитием наступления. Министр обороны, выступая перед военнослужащими, говорил о том, насколько они молодцы. Пока самым большим количеством потерь среди израильских военнослужащих является 11 человек в день. Не сравнивайте с потерями российской армии в Украине. К сожалению, с нашей стороны тоже придется платить цену, как и в любой битве. Мы продолжим проведение операции с полной мощью. Хочу выразить благодарность всем нашим войскам от начальника Генерального штаба армии обороны Израиля до наших солдат в поле.
Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Жду ваших лайков, репостов и комментариев. Напоминаю о том, что ваши мысли нам важны. Пишите их под этим видео. Ну и не забывайте подписываться на канал. Это несложно и займет всего несколько секунд. У меня на этом все. До встречи и хороших вам новостей.